Привет всем. Хотел вас спросить. Все хотят изучать Volume Analysis. Расскажи, покажи, как оно правильно входить, где входить. Ну, кто-нибудь мне скажет честно, кто-нибудь ведет какой-нибудь конспект, который повторяет, пересматривает, какие-то делает свои заметки, что работает, что не работает. Есть у кого-то какие-то записи или еще что-нибудь? Привет и всем. Во всех видео я прошу людей, чтобы они понаблюдали за графиком, прежде чем изучать Volume Analysis. Только открыл, хотел показать ситуацию. Так. У нас есть какой-то круглый уровень. У нас есть цена, которая не может пробить его. Мы подошли к этому круглому уровню. Вот такой небольшой свечой. Небольшими свечками мы подошли. Мы к нему подошли на нехотя. Не пробили мы его в этом месте. Мы видим, что нас хорошими объемами от этого уровня хорошо оттолкнули. И мы его не могли пройти. Вот. Сколько мы его. Здесь мы его прошли. Но нас вернули опять в этот уровень. Вот, смотрим. Здесь накопили. Судя по всем объемам, которые я вижу. Сейчас я попробую сделать больше. Так. По всем объемам я какой могу сделать вывод? Я могу сделать вывод, то, что у нас зеленые объемы преобладают над красными. Это значит, нас стремятся вытолкнуть вверх. Вот, пожалуйста, мы в этом месте потасовались, нас вниз не пустили, нас вниз объемы не пустили, нас вниз объемы, вот объем не пустил вниз, вытолкнули, нас опять объем вниз не пустил, вытолкнули, мы подошли, нас опять объем не пустил, и все, и нас начали вот выталкивать. И я смотрю еще, вот, смотрите, какие преобладания объемов зеленых. То есть мы небольшими объемами подходим, а зелеными нас выталкивают. И нас выталкивают, как нас выталкивают? Проходим мы маленькими свечами, небольшими свечками, а выталкивают нас мощными свечами. Хотя объемы не нам сильно много, больше, чем здесь. Надо смотреть на характер поведения цены, какие объемы присутствуют, сила объема. Если объем даже сильный нас толканул, но мы смотрим на его как он много прошел за это время, на его спред смотрим, как он много прошел. Если объем сильный, а прошли мы маленькую свечку, так, если объем был большой, а прошли мы свечкой небольшой, значит нас, если она еще с хвостами, значит нас
удерживают. Вот в этом месте, значит, нас удерживают. Мы можем потом увидеть слабость движения вплоть до пембара. Ну и тут может быть даже и небольшой объем, а может объем повыситься. Если повысился объем и нас еще закрыли с положительным результатом, то есть нас выдавили, то смотрим на следующую свечу. Если нас следующая свеча переписывает прошлую свечу, пусть она даже не на большом объеме, может она быть и на большом объеме, это в зависимости от того, какой у нас, как она перепишет эту свечу. Значит, нас сил много, нас толканули, и нас ничего не удержало. Нас ничего не удержало. Смотрим за, как этот объем нарастал на хвосте свечи. Если нас толкали, грубо толкают, а потом назад как бы возвращают. Назад возвращают, а объем вроде рос, а когда назад возвращали, мы смотрим, он у нас сильнее вырос. Значит, нас здесь, в этом месте, удерживает. Вот эти все объемы, они у вас. Можно сравнить, вот, каждая свечка, она практически такого размера, как у нас здесь, на Volume Analysis. Просто что, это можно смотреть и на МТ4, и на МТ5. Вот эти вот все. Это, то есть, это то же самое ВСА. Где у нас хорошо смотреть вот эти объемы? Как они подходили и как нас оттолкнули? Возле круглых уровней. Вот. Вот у нас уровни. Так, сейчас я поубираю все. Так. Мы ищем. Как нам узнать сильный уровень? Сильный уровень мы ищем. Какой-то повышающийся объем. То есть у нас на Volume Analysis, например, на Volume Analysis у нас тоже мы смотрим повышающиеся объемы. Вот у нас, что у нас этот объем сказал? Этот объем сказал, что в этой свече много скопилось объема. Но нам надо, это значит, нас остановили в этом месте. Но нам надо для подтверждения еще вторая свеча. Как нас отбросили от этого объема. То есть, тут мы не видим, что у нас какой-то тут остановка цены какая-то была, то есть из-за большого объема. Вот, мы смотрим, вот хорошая ситуация. Мы смотрим, повышаются красные объемы. Повышаются. Откуда они повышаются? От этого места. Что у нас в этом месте было? Смотрим, как нас в прошлый раз оттолкнули. В прошлый раз нас оттолкнули на таких же самых объемах. Ну, для меня это, например, ничего вообще не значит. Мы просто сейчас расторговываем флетовую ситуацию. Я не знаю, сколько мы будем здесь стоять, как в этом флете будет цена ходить. Долго. Мы только можем... Так, подошли мы, можем только смотреть за поведением цены, которая будет дальше. То есть, мы сейчас смотрим. Подошли мы на больших объемах. Смотрим. Нас зеленый объем еле-еле оттолкнул. Вот, зеленый объем еле-еле оттолкнул. Все. Мы прошли. Теперь смотрим, на каком объеме мы выходим. Вот она, маленькая проторговочка. Обычно эта проторговочка бывает перед или после уровня поддержки. Теперь смотрим, что у нас объемы повышаются. Это 15-секундный график. На минутном графике. Так, перейдем на минуту. Ну, на 15 секундном видно поведение
Как вот, например, за какое-то время все 4 свечи, как себя вели. Так, нас пробуют остановить. Так, $1. Так, нас, вот смотрите, повышается, объем повышается, а нас толкают, еле-еле толкают. Блин, не успел. Вот мы можем зайти, вот в этом месте, где я вам и сказал. Так, смотрим. Так, желательно бы, конечно, зайти вот от этого накопления, но мы до него не дошли. Вот оно, это накопление. Получается, мы дошли до края накопления. Вот, край накопления. Мы дошли до края накопления, и нас объем был большой, показываю. Объем был большой, вот он, а свеча была маленькая. Мы смотрим, мы на вот этом объеме, на маленьком. Сколько мы прошли? Такое же самое расстояние, как и здесь. Такое же это расстояние. То есть нас объем этот толканул как бы сильно вверх, но мы даже не переписали. Если бы мы переписали, закрылись выше хотя бы этого объема, выше объема этого. Вот. Мы прошли бы. Так, что такое? Не попал. Вот. Сейчас, секунду. Так. Если бы мы переписали, закрылись выше этого объема, мы бы могли еще бы сходить вниз, протестировать вот этот вот объем, протестировать, сходить вниз и пойти вверх. А так у нас получается, мы выше не закрылись этого объема, то есть выше, хотя бы выше этой пустоты, этот самый. Тут еще эти пустоты, накопления, их тоже надо в совокупе рассматривать. Не как одно, а как вот одно накопление. Вот оно, второе накопление. Это накопление, это тоже накопление. Но мы видим, что оно накопилось по ходу, как нас цену толкали. Вот здесь вот толкали цену. Вот это вот, получается, вот это вот накопилось у нас по ходу цены. Вот это. Вот это вот накопление. Вот оно. Ну, понятно, что у нас тут короткий промежуток времени. Сейчас я вам покажу на этот самый. Так. Так. Это вот только хреново, что оно постоянно сбивается. И с этим я не знаю, что сделать с этим. Так. То есть мы опять видим... Так, сейчас я растяну. Так. Тут мы уже видим другую ситуацию. Тут мы видим, что у нас объемы нас толкали вниз, и они как бы увеличивались. Но увеличивались они тоже ж не просто так. Они увеличивались с... Так, перейдем на... Сейчас, секунду. На минутный график перейдем, чтобы у нас уже было видно. Свечи, объемы, так. Так, ну тут, конечно, не состыковка. Так, сейчас я гляну на втором. Так. Ситуация разная. Ну, как рассчитывается один волюм анализис. В принципе, тут я смотрю, рассчитывается он совсем по-другому. Каждый как расчеты поставит,
Так оно и будет. Я смотрю, совсем разные по высоте. По идее, он на чуть-чуть меньше, но тут намного больше получается этот, который 74 объема. Так. Ладно. Не важно. Меня немножко отвлекли, я заодно взял, включил старый Илюхин мод. Так. Что он тут нас показывает? Как бы, вот версия видно. Вот это новая версия. А вот это вот старая версия. Мне почему-то больше старая нравится. Не знаю. Тут совершенно разные. Даже вот здесь. Смотрите. Вот 4 этих объема. И 4 этих объема. Я просто эту версию еще новую не видел. Вот, смотрите. 3 этих объема. И эти 3 объема совсем по-разному показывают. Так. Так что новую версию пока я не буду использовать. Пусть они объемы тут рваные сильно, но тут зато четче показывают, что именно тут больше было объема. Все понятно. Так, это нас не устраивает. Переходим на старую версию. Переходим на старую версию. И так. Ага. Так. Теперь тут сравним со старой версией. Более-менее все хорошо. Да, со старой версией этот больше похож. Гошин. Так. Смотрим. Так. Кому удобно на этой? В принципе, на этой тоже можно смотреть. Так, показать одинаковые. Есть. Ага, вот он показывает. Все. Все замечательно. То есть мы можем направить на объем, и он нам покажет, где объем у нас этот еще присутствовал. Так. Бывало и каждый объем просматривал, а здесь уже по-людски все сделано. То есть мы смотрим. У нас вот эти вот объемы, они все находятся вот в этом месте. Так, это получается где-то вот здесь. Вот они, вот эти вот объемы. Просто здесь мы смотрим, здесь объемы, здесь мы смотрим, здесь объемы. А здесь посмотрел на свечу, у нас вот оно накопление, где оно у нас находится на гистограмме. А повышай высота объемов, вот она, высота объемов здесь, та же самая высота объемов здесь. Так. Хотел бы обратить ваше внимание, почему я всегда говорю, понаблюдайте за рынком, как нас где отталкивали, какие объемы. Вот, пожалуйста, живой пример. Я ходил покурить, пришел, заметил ситуацию. Вот, пожалуйста, смотрите нас, как нас вытолкнули вот эти объемы. Как нас вытолкнули. По вот этим уровням, нам уже можно строить свои сильные уровни. Вот, если у нас показали хорошие объемы,
Так. Так. Вот нас. Хорошими объемами нас оттолкнули здесь. Вот. Отсюда. Отсюда оттолкнули хорошими объемами. То есть, значит, этот уровень тоже у нас сильный. И мы можем при подходе, мы смотрим, что здесь цена подходила к этому уровню на небольших объемах. На небольших объемах. И вот нас здесь остановили и оттолкнули. А оттолкнули тоже на хороших. То есть хорошие по сравнению с этими объемами. Вот с этими вот объемами нас просто не вытолкнули вверх. Потому что у нас здесь присутствовали большие объемы. Вот этот уровень. Это ложный выход. Это ложный выход, то есть собрали стопы, сделали движение свое. Кто-то заработал на вот этом движении свои деньги. Смотрим здесь. Вот свеча нас вытолкнула. Смотрим. Значит, здесь у нас круглый уровень. При подходе к этому круглому уровню мы уже будем смотреть, на каких объемах мы будем подходить к этому уровню. Если мы пройдем вниз, если нас сейчас протолкнут, а нас... Так, смотрим. Свечи. Так, здесь уверенные свечи идут вниз. Объемы пониже, хотя у нас пониженные объемы, но свечи у нас уверенные. Нас сейчас по-любому... Так. Нас сейчас по-любому должны протолкнуть вверх. И пусть даже у нас здесь было какое-то накопление, но мы видим, что на этом накоплении нас оттолкнули небольшими свечами. Вот. Раз, два, три. А подошли мы к этому уровню только двумя свечами. Так. Не хватит времени, наверное. Не хватит времени. Не хватит времени. Не хватило времени. Так. Заходим еще раз. У нас объем был большой. Ну, бывает. Объем был большой, а сделали мы движение маленькое. Нас держит. Мы зашли в этот уровень, и нас держат. Нашу цену держат. Нас не дают вверх опять идти. Так, смотрим. Характер свечей. Сейчас я сделаю покрупнее. Покрупнее план сделаю. Покрупнее план. Так, смотрим. Характер этих свечей, которые нас здесь толкали. Мы видим, что свечи вверху с хвостами. Свечи вверху с хвостами. Да что ж ты. Так. Здесь смотрим. Так. Здесь свечи с хвостами нас толкали вниз. Нас толкали вниз на хороших объемах. Так. Георга поставим. Посмотрим, что нам покажет еще Георг. Так. Смотрим. Нас опять не пустили, оттолкнули. Все, мы смотрим дальнейшую ситуацию. Выжидаем. Так.
Все, у нас начали выдавливать. Смотрим, объемы повышаются. Объемы повышаются. Хвосты свечей. Хвосты свечей нас не пускают вверх. Можем какую-то черту провести. Так, секунду. Так, смотрим. Так, на всю цену посмотрим. На всю цену посмотрим. Так, теперь опять объем повысился. Где он у нас повысился? Наверху свечи. Хоть у нас объемы повышались, что у нас не пустило? Мы уже смотрим на Георгия. Смотрим на Георгия. Что у нас? Почему нас не пустил? Нас не пускал вот это вот накопление. Вот этот объем. Мы от него оттолкнулись на малом объеме. Смотрим. Круглый уровень. Смотрим. Круглый уровень. Так, выжидаем. Вот, пустота. Все, можем заходить. Нас не пустили вверх. Нас вверх не пустили. Вот. Пустота. Вот. Круглый уровень. Вот она пустота. Мы дошли до края накопления. До края накопления. И нас оттолкнули вверх. Оттолкнули вниз. Нам не дадут выше пройти. Смотрим, что у нас получается. Вот эти вот объемы, вот эти объемы, вот они объемы, они больше, чем эти объемы. Больше, чем эти объемы. И нас эти объемы не дали нам пройти вверх. Не дали нам пройти вверх. Да что ж ты с этим графиком будешь делать, а? Смотрим. Можем провести. Вот, пожалуйста. Просто изучать рыночную ситуацию и совмещать уже. Что вы понимаете? На каком вы можете понимать? Для меня, например, этот волюм, он чуть-чуть, его надо каждый этот кластер совмещать. Так, цену 500. Цена остановил. Он у нас завис. Все понятно. Так, включаем Георга. Так, смотрим. Пустота нас не пустила. Теперь смотрим, на каких. Так, объемы небольшие. Объемы небольшие. Небольшие. Так, так, так. Нас толкают вверх, вниз. То есть мы здесь эту вершину мы не переписали. Мы не переписали. Что мы можем сейчас сказать? Мы можем сейчас сказать, что мы пойдем вниз. Сейчас. Дождемся. Дождемся. Все, заходим. Вот хорошая была точка входа. Хорошая здесь вот была точка входа.
Пойдем вниз. Вниз этого накопления. Пойдем сюда, к этому накоплению. Я сказал, вот, мы идем сюда, вот. Чуть-чуть не дошли. Вот, чуть-чуть не дошли. Теперь смотрим. Все элементарно просто. Просто чуть-чуть понаблюдать за графиком. Чуть-чуть. И все вы сразу увидите. Я не пойму, что здесь такого сложного. Блин, опять меня оторвали. Не дадут мне нормально поработать. Так, я вам еще в одном из видео говорил, понаблюдайте движение цены в первую минуту, 21-ю, 31-ю, пожалуйста. Вот она, 31-я минута. Что нам? Нас вытолкнули. 31-я минута было движение. Так, давайте тут глянем. Тут ничего у нас не было. Это у нас движение когда началось? Так, сейчас посмотрим. 55-я, 57-я. Тоже ничего у нас здесь не было. Так, 44-я, 45-я развернула. 22-я, 23-я. Ну, 21-я, 22-я минута нас вот с накопления вытолкнули. Вот 41-я, 42-я минута. Вот нас вытолкнули опять с накопления. Так, на этом, наверное, и так много сказал. Сейчас я еще вам поставлю. Обязательно досмотрите видео до конца. Я нашел, мало кто слышал обращение Бывалова. Это, ну, на бинома он это ничего не говорил. Но я хочу, чтобы вы именно вникли в его слова. Там, в принципе, суть простая, но она очень важная. Досмотрите это видео до конца. Я поставлю, там у меня есть некоторые ролики с торговлей товарища моего, не моя торговля. Я поставлю ролики, а вы просто вникните в суть и желательно возьмите и запишите себе эти все правила, которые он вам скажет. То, что он, о чем он говорит, это очень важно. Чтобы потом вы не говорили, что можно просто торговать по одному волюм анализу. Волюм анализис, он просто как инструмент для входа вам будет. А вы уже смотрите на прайс экшены, на косые уровни, уровни поддержки, уровни, сильные уровни. Я вам показал где. Определяете их по большим всплескам объема. Эти сильные уровни. Сильный уровень он себя отрабатывает. Если он его прокалывает, этот сильный уровень, бывает, вот, как этот самый, как вот был ложный выход. Это скорее всего, тут ставят или собирают стопы, или ставят заявки свои. И небольшие заявки ставят и смотрят, как они их, например, будут подходить. Интерес есть идти вверх или нету интереса? Как их будут разбирать? Подошли, смотрят, интереса никакого нету. Заявочки там бросили небольшие. На этом самом. На таких ложных выходах. И сидят, ждут. Сработает. Пойдут вверх. Заработают денег. Не сработают. Они просто оценивают рыночную ситуацию. Там тоже хомяки сидят. Ушлые. Ну, досмотрите видео до конца. Кто не подписан, подпишитесь, потому что сейчас готовлю еще материал. Именно будет тоже по волюм анализису.
там именно по высоте этих, в принципе, оно работает. Что здесь, что на МТ4, что на Volume Analysis. Оно, в принципе, работает. Просто на Volume Analysis они вот как-то не сильно эти видно хорошо, эти объемы. Вот на нижней, на подвальном их хорошо видно, например. Я вот беру их, сравниваю, вот такую черточку ставлю, так смотрю. Покупатели вроде как сильнее, но я смотрю на покупателей, что они не с большой охотой шли. Смотрим. Так, уровни 30. Так, смотрим Volume Analysis. Что нам показал? Он показал нам... Собрали заявки, собрали. Сейчас пойдем вниз, скорее всего. Блин, ставил выше. Ставил выше. Вот тот же самый. Тот даже включил оно. Вот. Вышли мы из какого-то накопления. Вот вышли мы из накопления. Ударились. В каждом видео, не знаю, в каждом видео вам показываю, рассказываю. Вы это не видите. Я не знаю почему, куда вы смотрите, или как вы не смотрите, не слушаете, или я, для кого это все стараюсь. Я не знаю. Так, что тут у нас? Зашел, хотел выше зайти. Не успел. Мы смотрим. Мне еще вот это вот еще смущает. Вот. Хвосты на свечах. Хвосты на свечах. Вот эти вот. Нас не пускали вниз. Так. Толканули. Остановили. Толканули нас на хорошем объеме и с хорошим спредом. Остановили. На больших объемах нас нехотя и шли вверх. Вообще еле-еле. Пожалуйста. Даже открыл сделку еще ниже, чем хотел. Смотрите видео до самого конца. Вот, смотрите, какой толкали вверх, а весь объем нас получился на хвосте. Блин, так хочется много рассказать. Вот нас просто не пустили вверх. Вот мы сделали ретест накопления и пошли вниз. Все. И мы сейчас 100% мы проходим вот это вот накопление. 100% мы его пройдем. У нас здесь небольшие те самые. Вот мы видим, объемы повышаются. И мы сейчас будем уверенно вверху, на хвостах свечей нас толкали вниз. Вот они, вот хвосты свечей. Характер цены, характер рынка. Посмотрите внимательно. Смотрите, мы сейчас его без труда вот это вот пройдем. Накопление. Так. Тут у нас, смотрим. Хотя у нас здесь сильный уровень. Тоже обращать внимание надо на это. Вот оно. Сильное. Сильно нас отсюда, сильно оттолкнули. Так что мы можем даже не сразу пробить, а можем еще походить. Туда-сюда, здесь походить. Накопить свои те самые силы. И тогда мы пойдем вниз. Все у нас. Все только вниз. Борются в этом месте, борются. Ладно, всего хорошего, смотрите дальше. Не буду затягивать сильно видос. Желание не у всех есть. Но вот это, что сейчас будет, обязательно послушайте, запишите. Некоторые моменты запишите обязательно. В этом видео я бы хотел вам рассказать, как научиться торговать как и на бинарных опционах, так и на рынке Форекс. Точнее, как выработать эту чуйку трейдера, так скажем, чуйку трейдера, когда он видит, когда нужно войти в сделку, когда нужно выйти из сделки.
По большому счету, множество трейдеров, они нарабатывают свою чуйку, так скажем, свою интуицию, профессиональный взгляд на рынок, на движение цены на протяжении многих лет. Как минимум это год-два. Можно уже сказать, что у трейдера уже может появиться какая-то чуйка, если он проторгует на рынке больше года, да. Как я изначально учился торговать, прорабатывал свою чуйку, учился видеть развороты рынка, остановку рынка, продолжение тенденции к росту и к падению. Конечно, поначалу, когда я только открывал терминал, когда я только познакомился с валютным рынком, с рынком Форекс, у меня ничего не понятно было, я смотрел, цена, движется вверх, движется вниз, я практически ничего не понимал, что, куда, то есть так. Открывал сделку, чтобы открыть. Потом мне встретился хороший советник для МТ-4, он для тестирования ручных стратегий. И мне он очень понравился, он очень в ускоренном темпе проматывает историю торговли. Сейчас вы это увидите, как это происходит. Я практически с 2005 года включил тестирование и просто смотрел за каждой свечкой, как она тикает. Оно очень быстро проходит, то есть если сидеть в реальном времени и наблюдать за ценой, то придется просидеть года 2-3, да, чтобы этому всему научиться и выработать какую-то интуицию. Я же просто включил и просто наблюдал за ценой, как она двигалась на протяжении всего времени. Это было с 2005 года, я включил историю и просмотрел каждый тик свечки. Я тогда смотрел на 5-минутке, каждый тик 5-минутной свечи, как она проходила, как она двигалась с 2005 по 2014 год. Я это все просмотрел тик в тик, каждую свечку. И после этого у меня выработалось вот такая как понимание рынка. Понимание, почему рынок двинулся туда, почему рынок остановился, какое его будет продолжение. Когда вы это все пройдете, вы сами поймете уже, о чем я сейчас вам хочу рассказать. Сейчас я покажу вам, как установить этот тест и стратегии, как его запустить. А вы уже у себя сами попробуйте, протестируйте. Очень крутая вещь. Вам не придется сидеть и просматривать свечки, просматривать цену в реальном времени. Это очень долго, мучительно. Да, конечно, вам придется еще на практике пройти какое-то время, проучиться. Но после того, как вы просмотрите историю за пару лет, даже, скажем, за 2-3 года, просмотрите историю тики каждой свечки, не просто, что вы включили и там видите, да, а тщательно наблюдать за ценой, как она себя ведет, как она себя вела на протяжении того времени, которое вы забьете у себя в тестер. И в последующем, то есть вы уже сами будете понимать, вы уже сами после этого начнете понимать, что раньше до этого, если вы новичок, то есть только начинали, вы сами поймете, что раньше до этого вы очень сильно заблуждались насчет движения цен той или иной валютной пары, это без разницы, ибо это рынок Форекс, фондовый рынок, они, принципы формирования цены одинаковые. Здесь у вас есть прекрасная возможность хотя бы свою визуальную составляющую натренировать. Ну вот и все, включили, набрали скорость, можем теперь это окно убрать, да, и просто наблюдаем за ценой. Наблюдайте поведение цены после нарастания объемов, можете набрасывать индикаторы, как я уже говорил, любое, то есть какие-то паттерны вычислять, если вы поклонник паттернов и тому подобное. И если вы просто будете проматывать историю без этого советника, то и не будете видеть, как цена двигалась в этой свечке, как она себя вела, то вы не сможете наработать свою, так скажем, интуицию, да. Не знаю, кому это поможет, надеюсь, поможет многим. Мне это очень сильно помогло, мне это очень сильно помогло в торговле на рынке Форекс. Потому что я просмотрел каждый тик свечки, я просмотрел, как объемы нарастали, как цена себя вела в той или иной зоне. И впоследствии я уже через год практики, после того, как я это все просмотрел, через год практики у меня уже рынок начал даваться более успешно. Более успешно я начал торговать. Так что желаю удачи, ребята. Учитесь, учитесь, старайтесь, у вас все получится. До новых встреч. Чтоб не задавали потом вопросов, этого советника уже нету. Это видео очень старое, 16-го года еще. Этого советника не было. Оно уже, он удален, или он не актуален, или просто его взяли и удалили. Всем хорошего дня, вечера, утра, ночи, кто когда смотрит. Подписывайтесь, не забывайте, ставьте лайки. Продолжение следует. Всем до свидания.